Васильівці, дозвольте нас з вами всіх привітати з тим сьогоднішнім яскравим проявом активної, миролюбної громадянської позиції. Ми всі сьогодні тут, як сказано, було виступаючими, за покликом серця, за криком душі. Ми хочемо активно висловити своє прагнення до миру, до свободи, до незалежності. Шановні Васильівці, сьогодні в підсумку проведення нашої ходи миру, нашої, нашого миролюбного мітингу, я хочу запросити усіх вас після його закінчення до двох наметів, які ви бачите біля будівлі райдержадміністрації. Районної ради для того, щоб ви підписалися в підписних листах у зверненні до російського сусіднього нашого народу з виявом сьогоднішньої нашої громадянської позиції. Оформлене звернення буде через обласну державну адміністрацію, надіслано до адресатів. Я дякую вам за сьогоднішню активність. Я дякую за те, що ми є громадяни, що ви є небайдужі, за те, що ви сьогодні зібралися разом і разом показали, наскільки ми є сильними, коли ми в місті. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог нам всім миру над нашими головами. Хай процвітає наша запорізька земля, хай процвітає наша країна. Дякую вам. Шановні друзі, дозвольте зачитати звернення мешканців Запорізького краю до громадян России. Обращение к российскому народу. Уважаемые соседи, в этот тяжелый и страшный для нашей страны Украины момент мы с болью сердца обращаемся к вам. Запорожская область, край металлургов и машиностроителей, хлеборобов и энергетиков, ученых и поэтов, строителей и шахтеров, Край, в котором живет трудолюбивый и свободолюбивый народ. Когда-то в нашей общей стране мы вместе гордились Днепрогрессом, самыми мощными в мире запорожскими авиадвигателями и трансформаторами, самыми вкусными на свете Далитопольскими черешнями и каменскими помидорами, самым теплым в мире Азовским морем. Но сегодня правящий в России режим перешел нравственную границу и без объявления войны начал военные действия в Украине. В начале марта российская армия оккупировала Крым, а теперь пытается захватить юго-восток нашей страны. Официальная российская власть совершает поступки, логика которых не всегда понятна простым российским гражданам, которых связывают с украинскими людьми тесные и не только экономические, но и человеческие, в том числе родственные отношения. Ваших родных посылают на войну, чтобы убивать наших детей стирать с лица земли наши города и села, которые мы строили вместе. Вам говорят, что некие ополченцы, а на самом деле ваши дети и внуки, воюют с фашистами и бандеровцами. К сожалению, соучастниками нечестной политики являются средства массовой информации, которые пользуются своей монополией, монополией, на информационное пространство. Часто необъективно, искаженно подают информацию. Поэтому мы, украинцы, и вы, россияне, лишены возможности формировать объективный, объективный, взгляд на происходящее. Запорожцы мирный народ. В нашем регионе в дружбе и согласии живут люди 140 национальностей, которые свободно думают, говорят, учатся, смотрят телепередачи и читают газеты на родном, в том числе на русском языке, ходят в свою церковь, мечтают о мирном европейском будущем Украины как наши предки запорожские казаки, мы будем защищать свое право жить в независимой, демократической стране, единой и неделимой. На Майдане мы отстояли свое право на свободу и достоинство. Мы не отдадим его никому. Мы верим, что для вас жизнь человека сто крат дороже геополитических игр и комбинаций. Историю не повернуть вспять. В наших силах сделать так, чтобы тысячи ребят Вернулись домой живыми и здоровыми, а наши страны объединила дружба, а не разделила стена вражды и ненависти. Мы знаем, что большинство из вас нормальные, здравомыслящие люди, которые не желают беды народу Украины и не хотят войны. Вам не нужны чужие города и села. Для вас важен мир и уют в, район, в родном доме, чтобы все были живы и здоровы. Именно поэтому уверены, что вы поддерживаете наши требования. Первое немедленно вывести российские войска с территории Украины. Второе. Перестать поставлять оружие и наемников донецким и луганским боевикам. Вернуть Украине контроль на всей линии государственной границы. Третье. Прекратить смертоносные обстрелы наших городов и сел. Четвертое. Освободить всех наших пленных и заложников. Призываем вас потребовать от своей власти прекратить бессмысленное кровопролитие и братоубийственную войну, в которой не будет победителей выйти на улицы своих городов, сел и поселков, остановить войну против Украины и наказать ее поджигателей. Уверены, что вам также хватит сил и мужества отличить правду от лжи, отстоять свое право на жизнь, на мир и в вашем соседнем доме сказать нет агрессивной политике. сентября 2014 года. Ми звертаємося до всіх висутків підписати за звернення по закінченню акції. А Україна жителею, я знаю, вона цвістима серед всіх держав, бо ще не бачив світ такого краю, щоб за свободу люд життя поклав, щоб на війну йшли як добровольці. Боротися за волю та за нас. У Бога попростивши миру й сонця. Ми переможемо. Вже прийшов наш час.